Mais il devait ajouter à l'exception de Thiès. Pour moi, Thiès est le plus bel endroit de la terre. Но, конечно, не сравним все равно с ТИЭС, потому что для меня это самое красивое место на свете. C'est pour dire tout le plaisir que nous avons, moi et ma délégation, d'être présents ici au 4e sommet international du transport de Moscou. И мне хотелось бы сказать от себя и от лица своей делегации, что мы очень рады присутствовать здесь на 4-м международном транспортном саммите в Москве. Et permettez-moi de remercier Monsieur le maire pour cette belle invitation qui renforce déjà les liens solides entre le Sénégal et la Russie. И позвольте мне, пожалуйста, поблагодарить приглашающую сторону, господина мэра, за приглашение участвовать здесь, потому что это укрепляет уже и без того прочные связи между Сенегалом и Россией. Je dois rappeler que Thiès, notre ville, et Sébastopol ont déjà une coopération qui lie nos deux villes. Я должен напомнить, что ТИЭС и Севастополь уже подписали определенное соглашение о партнерстве. Une délégation de notre ville a déjà séjourné à Sébastopol et aussi une délégation de Sébastopol est déjà venue à Thiès. Так, например, делегация из ТИЭС уже побывала в Севастополе, и делегация из Севастополя уже побывала в ТИЭСе. Et nos deux villes développent un partenariat autour de la science, de l'aménagement du territoire, de la santé, des échanges culturels et commerciaux. И мы сейчас сотрудничаем в самых разных областях. Они касаются науки, территориального планирования, здравоохранения, культурного, торгового, экономического обмена. Cette belle coopération commence à donner déjà des résultats pour la prochaine rentrée universitaire. Des étudiants de Thiès vont venir poursuivre leurs études ici en Russie. Это прекрасное сотрудничество начинает приносить свои плоды, и в следующем учебном году студенты из ТИЭСа приедут продолжить свое образование в России. C'est le lieu de remercier l'ambassadeur de la Russie à Dakar pour le rôle joué dans le rapprochement entre nos deux villes et nos deux peuples. Я хотела бы поблагодарить посла России в Дакаре за его роль в сближении наших городов и народов. Le Sénégal et la Russie se sont engagés à bâtir une nouvelle coopération qui repose sur le respect, la dignité et la personnalité de nos peuples. Сенегал и Россия, они взяли на себя обязательство построить новое сотрудничество, основанное на уважении, достоинстве, индивидуальности и суверенитете каждого народа. Le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Faye, et le président Vladimir Poutine ont eu récemment un entretien téléphonique pour réaffirmer leur engagement à travailler ensemble pour un nouvel équilibre dans les relations internationales. Президент Сенегала Басиру Диомае Файе и президент России Владимир Путин недавно провели телефонный разговор, чтобы подтвердить свое обязательство работать вместе над достижением нового баланса в международных отношениях. Monsieur le maire donc de Moscou, merci de transmettre au gouvernement de Sébastopol notre disponibilité entière à poursuivre et à renforcer la coopération entre nos deux villes. И мне хотелось бы просить вашу сторону, господина мэра Москвы, передать правительству Севастополя нашу полную готовность продолжать укреплять сотрудничество между нашими городами. Je viens de Thiès, la ville aux deux gares, un peuple de cheminots dont l'histoire a été façonnée par le train. Я родом из Тиеса, города с двумя вокзалами, города железнодорожников, история которого была сформирована железной дорогой. La solidarité et la passion sont caractéristiques de l'esprit du cheminot. Солидарность и страсть являются характерными чертами духа железнодорожника. Dans l'histoire du Sénégal, les cheminots ont été de grands résistants et ont joué un rôle de premier plan dans les luttes d'indépendance des pays africains. И в истории Сенегала железнодорожники Тиеса были великими борцами сопротивления и сыграли ведущую роль в борьбе африканских стран за независимость. Ainsi, vous pouvez comprendre aisément que pour ce sommet, j'ai choisi de parler du ferroviaire. Поэтому, наверное, неудивительно, почему на этом международном транспортном саммите я решил говорить о железных дорогах.
Parce que Thiès, notre ville, a été façonnée géographiquement, socialement et culturellement par le chemin de fer. Потому что город Тиес, по сути своей, был сформирован географически, социально и культурно железной дорогой. Jusqu'au début du 19e siècle, Thiès était un petit village. И до начала 19 века Тиес был небольшой деревушкой. Un petit village même qui a été brûlé par l'administration coloniale de l'époque le 12 mai 1862. Совсем маленькой деревушкой, которая была сожжена колониальными властями 12 мая 1862 года. Mais l'ouverture d'une ligne du chemin de fer Dakar-Saint-Louis en 1885 et de la ligne Thiès-Bamako en 1907 et de la ligne Thiès-Niger en 1924 ont donné une dimension fulgurante à notre ville. Однако открытие железнодорожных линий Дакар-Сен-Луи в 1885 году, Тиес-Бамако в 1907, Тиес-Нигер в 1924 году и создание единственного управления компании в Тиесе придали нашему городу стремительное развитие. Aujourd'hui, Thiès situé à 70 km de la capitale du Sénégal. Сегодня Тиес располагается в 70 километрах от столицы. Et la deuxième ville du Sénégal avec 500 000 habitants. И является вторым по величине городом в Сенегале с населением 500 тысяч человек. Elle est devenue une ville universitaire, une ville aéroportuaire à 30 km de l'aéroport Blaise Diagne. Он стал университетским городом, городом с аэропортом, то есть находится в 30 километрах от международного аэропорта Близ-Диань. Une ville aussi minière, la région la plus minière du pays. И город добывающим городом также. C'est pourquoi, en tant que maire, je me suis engagé auprès du président de la République pour la relance des activités du chemin de fer. И именно поэтому мы обязуемся перед президентом республики возобновить деятельность железной дороги. Et cette relance est vitale pour le développement économique et social de notre pays. Это возобновление жизненно важно для экономического и социального развития нашей страны. Parce que le chemin de fer est très important, est un facteur d'expansion économique. Потому что, прежде всего, железная дорога – это фактор экономического роста. Donc, notre ambition est de faire de notre ville la capitale industrielle du Sénégal. Наша цель – сделать Тиес промышленной столицей Сенегала. Et ça passe par la réhabilitation du chemin de fer. А для достижения этой цели необходимо восстановить железную дорогу. Il n'y a pas d'industrialisation sans un réseau ferroviaire moderne. Индустриализация невозможна без современной железнодорожной сети, qui assure le transport des personnes et des marchandises. которая обеспечит перевозку людей и грузов. Et le chemin de fer participe aussi à l'intégration nationale, sous-régionale et africaine. И, конечно, это также способствует развитию на самых разных уровнях, на региональном, на субрегиональном и так далее. Le chemin de fer aussi reste le moyen de transport le plus sûr. Наверное, это самый надежный вид транспорта, qui diminue les accidents et participe à la protection de nos routes. которая позволяет сократить количество несчастных случаев на дорогах и также поспособствовать большему использованию наших железных дорог, именно дорог. Et c'est pourquoi, chers partenaires, nous vous invitons à soutenir l'effort national du Sénégal
à la réhabilitation du chemin de fer. Именно поэтому сейчас мы очень сильно фокусируемся именно на восстановлении и улучшении качества железных дорог. De faire revivre le chemin de fer à Thiès et aussi au niveau de la région ouest africaine. И это мы хотим сделать не только на уровне именно города Тиес, но и также в общем в Сенегале, особенно в южной его части. Oui, nous n'avons pas les moyens de Moscou, mais nous avons les mêmes rêves. Да, возможно, ситуация у нас не настолько сейчас хороша, как в Москве, но, однако, мы к этому стремимся. Et en ce qui me concerne en tant que maire, je veux construire un tramway qui va faciliter le transport des personnes au niveau de Thiès. И хотелось бы мне также заняться лично, порекомендовать нашему мэру заниматься вопросами развития трамвайных сетей для транспортировки пассажиров в городе Тиес. Et ce tramway va moderniser, développer la ville et développer le transport de masse. Это могло бы нам помочь модернизировать город в целом и именно помочь для перевозки большого количества людей. Je vous remercie pour Спасибо большое за ваше внимание. Спасибо большое, господин Диоп. Уже неоднократно слышу, что действительно железнодорожный транспорт – это та история, которая способна спасти города от бесконечных пробок. Я передаю слово Сидраку.